Привет! Меня зовут Светлана. Сегодня 11 апреля 2021 год и очередной отчетный день. Значит, вышиваю винодела. Картина Эрнста Новака. Дизайн от Химеры. И переходим непосредственно. Значит, что удалось вышить на этой неделе? Удалось вышить 6500 крестиков, что составляет 60 940. И в процентах 47,6. Подупала, конечно, скорость. Подупала. Вышивала уже вчера до часу ночи. Вышивала, мне так хотелось закончить лицо, но уже не смогла. Уже вместе с иголкой на этот станок падала. Хотела спать, все. В общем, осталась у нас такая недосказанность. Вот, на лице. Но хочу эту недосказанность в вышивке компенсировать экскурсом, небольшим экскурсом в виноделие, в историю виноделия. Кому интересно, вышиваете, устраивайтесь поудобнее. Кто знает, пусть послужит вам повторением. Мы все знаем повторение, мать заикания. Кто не знает, так для общего развития. Ну, начнем. Значит, все мы знаем, что алхимики, монахи и маги занимались составлением всевозможных зелий. Однако не всем известно, что некоторые из волшебных напитков сегодня общедоступны и продаются под видом известных вин, ликеров и даже прозаического пива. Так, планшетка садится. Это не преувеличение. Рецепты многих крепких напитков действительно восходят к алхимикам и монашеским орденам Средневековья. Разумеется, вино известно и ценилось задолго до того, как в Европе появились монастыри. Но после крупных нашествий варваров и невероятного упадка цивилизации именно церковь способствовала распространению виноградников. Христианство нуждалось в вине, потому что оно необходимо для литургии. Однако в средние века виноделие было связано с серьезными проблемами транспортировки и невероятными издержками производства. Кстати, об этом я говорила в видео о производстве бутылок. Когда они изготавливались, тонкое хрупкое стекло. Затем появилась технология. В общем, можно вернуться в видео, там подробно об этом. Но вернемся к нашим баранам, как говорится. И чтобы свести до минимума эти проблемы, епископы распоряжались сажать виноградники повсюду, где есть епископские города. А у монахов, находившихся вдалеке от городских центров, которые кормились собственным скудным хозяйством и долгое время хранили обет бедности, имелось еще больше веских причин заниматься виноградарством. Роль монашества в селекционной работе и в совершенствовании виноделия, справедливо пишет Кладьян, остается главенствующей до XVIII века. Поистине монахи в буквальном смысле отцы виноградарства. Итак, имея разрешение самого святого Бенедикта пить вино, монахи ревностно разводили виноградники повсюду, где только позволяла почва. Хотя это требовало от них значительного напряжения сил, чем отчасти тоже объясняется совершенствование виноделия в монастырях. Наконец, очень скоро монастыри и епископство поняли, какую выгоду для них представляет виноградник и как источник существенных доходов в звонкой монете. Естественно, они занимались улучшением способов посадки лозы. И, кстати, вот в Германии, например, мы обязаны террасным виноградарством. Редко какой монастырь не владел собственными виноградниками. У них
не было никакой собственности, даже виноградника, подчеркивает хронист крайнюю степень нищеты монахов. Престиж, плоды всеобщего труда, традиции, религиозные нужды, источник доходов и, кто знает, возможно, гурманство. Таковы некоторые из причин, по которым монахи всегда с радостью трудились на своих виноградниках. Неумеренность монахов в потреблении вина постоянно давала повод для шуток, правда, скорее дружеских, чем злых. Вот, например, как наш художник Эрнст Новак, какого он изобразил, довольного, радостного, поработал, и вот плоды своего труда вкушает. Ранее Средневековье оставило после себя два глобальных изменения в виноделии. Во-первых, деревянные бочки, которые сначала использовали для транспортировки вин, затем стали использовать для выдержки. Во-вторых, подземные погреба, в которых вино было защищено от света и колебаний температуры. Святой Бенедикт разрешил монахам употреблять вино. Святой старец, конечно, не поощрял этого, так как пить вино не монашеское дело, но невозможно заставить не пить тех, кто это делал всегда, даже во время полного запрета. Поэтому была введена дневная норма употребления вина, которая составляла 1 гемин. Это примерно 1 бокал. При этом Бенедикт добавляет, если условия местности или тяжелый труд, или летний зной потребуют большего, то давать на усмотрение аббата, соблюдая всячески, чтобы не дошло до пьянства. Правда, вино в монастырях разбавляли водой. Это было вовсе не по вкусу монахам. И когда по праздничным дням к столу подавалось чистое, неразбавленное вино, они, что, кстати, весьма показательно, называли его неиспорченным. Разбавленное же вино называли вином-бастардом, что тоже знаменательно для эпохи, когда слово «бастард» внебрачный ребенок считалось оскорблением. В своей книге «Европа за столом» Мулен пишет, кстати, о шампанском, что шампанское стало наиболее европейским из всех европейских вин. Первый виноград в Шампане сняли с лозы еще в 50-х годах нашей эры. Тогда же там начали делать первое вино. Как уже говорилось, в средние века в аббатствах и монастырях виноделие занимало немало времени и сил братьев, их населявшей. Авторство шампанского как такового одна из легенд приписывает монаху дому Пьеру Периньону. Именно ему, монаху Бенедиктинцу, смотрителю винных подвалов, отдают пальму первенства в открытии нового вина. Говорят, произошло это, как и многие другие великие события, изменившие историю, совершенно случайно. Согласно одной из версий, монастырский винодел, открыв однажды одну из винных бутылок, был внезапно оглушен громким хлопком. Монах в скором времени понял, что это вино, не успев по каким-то причинам перебродить до разлива, с наступлением весны начало бродить заново в закупоренной бутылке и по этой причине заиграло. Особый шарм этой истории придает тот факт, что по утверждению некоторых историков французский монах был слеп. Благословим этого усердного монаха, потому что был он, очевидно, умен, наблюдателен и не забыл о неожиданном открытии, а, как говорит уже официальная история возникновения шампанского, вплотную занялся изучением тогда еще таинственных процессов брожения. Вот так, вот на этой прекрасной ноте завершу свое повествование. Думаю, если вам понравилось, пишите, продолжим историю возникновения, также, кстати, в аббатствах, производства ликеров, как появлялись, вина, пиво,
медовые настойки. В общем, много-много интересного можно почерпнуть. Вот я заинтересовалась и хотела очень поделиться с вами. Ну вот, обратим наши взоры еще раз на нашего винодела, монаха. Нравится он мне очень, его улыбка загадочная, взгляд, как он смотрит на творение рук своих. Вино играет в бокале, переливается. Смотрю, он доволен. Доволен, все получилось так, как надо. Молодец. Молодец. Идем дальше. Продолжаем вышивать. Пока все устраивает, все нравится. Все. Всем всего доброго, девочки. Всем мира, тепла и здоровья. Всего доброго. Встретимся, как обычно. Место встречи изменить нельзя. Пока-пока.